Ростова по лесу гоняя, собаки Шавка и Полкан попали прямо в пасть к волкам. Им повстречалась волчья стая. От страха Шавка вся дрожит. Полкаша, некуда деваться. Я чую смерть свою. Что будем делать? Драться. Полкан в ответ ей говорит. Я на себя возьму того, что покрупнее, а ты бери того, что рядом с ним. И до врага, достав прыжком одним, вцепился храбрый пес зубами в волчью шею и наземь серого свалил. Но тут же сам растерзан был. Что думают Шавки? Очередь за нею. Тут Шавка взвизгнул. И в ноги бух к волкам. Голубчики мои, не погубите, сроднить пригожусь я вам. У меня на уши, на хвост мой посмотрите, а чем не волчья шерсть на мне? Сбылась мечта моя, попала я к родне. Пошли за мной. Я показать вам рада, где у реки пасется стадо. Вот волки двинулись за Шавкою гуськом, вначале лесом, после бережком, под стадо вышли, на хвосты присели. Посовещались на волчьем языке, и от коров невдалеке на всякий случай Шавку съели. Но сами тоже не уцелели. В жестокой схватке полегли. Сторожевые псы то стадо стерегли, и ружья пастухи имели. Всей басне не нужна мораль. Мне жаль полкана, Шавки мне не жаль.